Так, друзья, всем привет! Сегодня мы опять выбрались порыбачить на подкову. Эта старица нас все в этом году уже порадовала. Сегодня мы ловим также на удочки, ловим на балансиры. Володя поставил жерлицы, которые периодически тоже у нас стреляют. И, в принципе, стреляют сегодня они достаточно неплохо. Вот, ну, рыбачим. Время еще у нас есть. Так что смотрите данное видео. Думаю, вам оно понравится. Есть. Осторожно, наверное. Под язык. Вот она. Что-то так. Опа, сорожка. Не, сорога. Сразу видно, когда клюет сорога. Ай. О, как. Сорвалась, прикинь. Так ты, блин, надо было чуть-чуть-то посечь. Точно сорвалось? Да. Ну что, он крутит, давай. Тут есть. Что-то так. Чувак, смотри. Да. Вытащить не могу. Ну-ка, подожди. Блин, это она что? Отпусти-ка. А, это ты тащишь, да? Да. Отпусти, отпусти. Так а что? Тащит? Есть? Порвал? Не знаю. Она зацепила. Да? Да, резко. Подожди, а здесь? Я вытащил на твою жерлицу. Ты мою вытащил. Все, цепи ее, у нас же там легко делать. У меня есть. Ну, нормально такая, грамм Нормально, 700. я щуку поймал, блядь. Так что, блядь, понял? Передать тебе эти. У тебя если есть, давай Есть. отцепь. Хотя нормально. И этот еще целый. А я смотрю, что-то слишком туго идет. И главное так не спеша, но этот и живец остался. Все? Купил? Да. Так, давай мне тогда, знаешь, что, обратно надо, наверное, да? Да, ты ее вытяни. Сейчас я, подожди, наживлю. Давай я сейчас повытаскиваю. Хорошую щуку. Нормально. Ну, грамм. Как мы ее достали, я еще ни разу не доставал. Это точно сорога. Так.
Ну, только забросил. Володь! Вов! Только забросил, сразу же взяла. Да, вот только первый заброс в лунке. М? Ну, блин, трешечку. Золотистая какая-то в этот раз. Пока искал дно, блин. Все, щука вышла. Ух, еще одна стрельнула. А, это она и стрельнула опять. Думаешь? То же самое, они, блин, две работают. Вот она. Стой, это вот. Точно? Купил, блядь, опять, нахуй. А как она так? Вроде бы. Так, Что тут? Ясь, что? Нормальный. О, это уже хорошо. Да, езя. Но. Ой, за сегодня самый нормальный. Маленькая щучка. Не, на балансир. Ну. Такую мы не берем. Блин, удар сразу. Сейчас здесь тоже только закинул, вот одна эта мелко попалась, и после нее еще один удар сразу был. Ну, не, сейчас включил. Оставил балансир, просто лунку пробурить, утащила удочку. Еле поймал. Так, клевала. Что-то порвалось. Блин, сейчас леска замерзла.
Вот он есть. Там езжак сидит. Эх, блин, а. Под корягу затянул. Чё? Под корягу затянул. Оторвал? Угу. У тебя что там? Для детей что ли? Да нет, здесь 0,25. Хороший леск. Хороший, да, такой был? Так. Что-то у меня сегодня день обрывов. Тут коряги, потому что там целые деревья. Вот у нас здесь и стоит. А не, это я еще не закинул. Уже хватит, блин, они сейчас срабатывают. Это соседи у нас, давай. Нет никого. Она может постоять. Она же возьмет. Ждать надо. А? Ну, она же берет и может этот просто с этим с живцом постоять какое-то время. Обычно быстрее. Нормально так. Смотрю, как размотала, блин. Лица, походу, нет. Птички. Блин, какой кайф. Хочешь проверить, может сидит? Да, вряд ли, наверное. Сидит. Я ж тебе говорю, сидит. Мелкая, блин. Из-за этого и сидела. А? Ну, просто вцапнула и сидела. Сидела, я тебе говорю, сейчас я дам. Да, тут вроде. Да. Вставляй. Да нет, так нормально. Ну что, маленький, нормально, пожарить можно. Не совсем вкусный, блядь. Да ух, какая. Даже, блин. А? Отберут. Вот эта леска с флюром тоже хорошо, понятно. Она покрытая флюрокарбоном. Тоже прикольно. Все, купилась? Ага. Что-то есть. О, это уже посерьезнее. Да. Еще и махтарь остался. Да. Да вон я, блин, просто поставил балансир, леску намотал, просто, наверное, пробурить лунку. Он меня, ну, утащила. Не, живец остался. Но поймал удочку уже в этой лунке. Но еще немножко и было бы безвозвратно.
хорошая. Подвязок. Да, подвязок. Где? Ну, мелкий. Мелче, чем тот. А, небольшой? Ага. Это нож. Ой, не забудь нож. Будем спасать в очередной раз балансир. Тари-тари-там. Так, один балансир уже сегодня спасли. Будем пробовать. О, и второй спасли, походу. Да. Миссия прошла успешно. Ну да, лучше всего. Котлета? Ну. Я поеду детям тогда вечером. Сразу. Возьму нож филейный, там Святое дело, заеду рыбу, кусок сала. из воды вызволять. Сало, свинину, кусочек, мясо, птицы. Лука, да? Да, лук. Хлеб, замоченный в молоке, лиманку. Хлеб, замоченный в молоке, лиманку добавить. Я в последнее время с манкой делаю. Ага. Да, они более пышные, мягкие получаются. Я знаю, был ударчик. Блин, а. Да это катушки хана, это, наверное, окунь, скорее всего. Ну, хороший окунь. Уже такие уже нормальные. Такой уже нормальный. Ай. Эх. Его теперь на каждого так будет срабатывать. Как будто там 5 кило было. Фрикцион появился. А? Фрикцион появился. Здорово. Так это на тормозе и стоит. Я же говорю, просто Пусти воду. намерзла. На нож тебе подпиши по ней. Да не, это. Тут ее продувать надо. Чего у меня не ловится? Ну, еще и размотала так, что накрутилась. Что-то сорвалось. Ага, сорвалось. Это опять это дерево. Как оно меня достало.
уже третий раз за сегодня спасает отцеп. Есть что-то на... Что-то я подцепил. Окушка. Вот хорошо. Люблю, когда в конце что-то попадается. О, какой желтенький, крыластенький. Крас. Сейчас уже собираемся. Ну, такого можно отпустить. Такого можно уже и отпустить. Ну, это мелкий. Вот еще одного взял? Да. Это что? Два? Вот второй, да, второй заброс. Нормально. Тут иногда 10 минут хватает порыбачить. Вот еще. Это что такое? Еще одна. Ну что, нормально, я считаю. Да, хорошо, конечно. А? Конечно, нормально. Бывает, уезжаешь с 5 хвостами, блин. Но редко. Хорошо отработали, да? Вот так же, как и это. Это что-то уже хорошее, как будто бы щука. Аккуратно. Отпусти чуть-чуть. Ох, Хорош, под хорош. конец. Она, прикинь, балансир почти что полностью заглотила. Блин, под конец-то он. Где ты говоришь, у тебя? Хорошенькая. Не, во вторую. В первой там коряга. Когда все уже сложили, надо было. Когда, говорю, все уже сложишь, начинается. Но такое я люблю, когда под конец. Да, так, конечно, балансир щуки у меня еще не заглатывали. Ну, блин. Хорошенько. Чуть больше килошки, наверное. Доел. Макарек. С одной жабрины отцепишь, за вторую цепляет. С одной жабрины отцепишь, за вторую цепляет. А мне когда-то Жора такой дал. Он заказывал с этого. Один мне дал, короче, у меня его рыба зафигачила.
Он мне потом второй еще отдал. Хорошая. Нормально. Это самое. Ну да, для балансировщика класс. Вот, ребята, наш уловчик. В основном здесь Вовка щук наловил. А я немножко беляка. Ладно, все равно лови. Ай, хорошо. Так, друзья, подошла к концу наша сегодняшняя рыбалка. Мы уже упаковались, конечно, что-то совсем забыли заснять. Но, в принципе, неплохо. Поймали мы, ну, чуть больше десятка щук. Попалось немножко сороги, пару хороших окуньков таких неплохих. Вот. Ну, в принципе, погода сегодня была хорошая. Вот, давление, видимо, пошло на понижение. Из-за этого рыба, по крайней мере, белая, активно не брала. Но время мы провели по кайфу. Вот, погода у нас замечательная. Лес красивый. Вот, спасибо, что смотрели данное видео. И до новых встреч. Всем пока. Маш, спасибо за рыбалку.